Приветствуем! Сегодня у нас довольно серьезная тема – Хоббл, хроническая обструктивная болезнь легких. Да, тема действительно серьезная. Мы тут собрали разные материалы, и медицинские статьи, и руководство для пациентов, и новости. Хотим разобраться, что это за болезнь, как с ней живут люди, какие есть подходы. И что современная медицина предлагает, да, опираясь на источники? Именно. И вот знаете, есть цифра, которая прям заставляет задуматься. Хоббл – это третья по частоте причина смерти в мире. Представляете? Да, это глобальная проблема. А у нас в России, как пишут в материалах, больше 10 миллионов случаев могут быть просто, не выявлены, не диагностированы. К сожалению, это похоже на правду. С диагностикой есть сложности. Хорошо, давайте тогда с самого начала. Что такое Хоббл, вот по своей сути? Если говорить просто, Хоббл — это хроническое воспаление в легких. Оно вызывает сужение дыхательных путей. Сужение. Да, причем, что важно, это сужение стойкое, и оно только частично обратимое, то есть не проходит полностью. Понятно. В источниках Хоббл часто называют таким зонтичным термином. Он включает в себя, во-первых, хронический бронхит, это когда воспалены и сужены сами бронхи. Угу. А во-вторых, эмфизему. Это уже повреждение самой легочной ткани, вот этих пузырьков альвеол. Они теряют эластичность. То есть это не одно и то же, бронхит и эмфизема, они часть Хоббл. Именно. Они могут сочетаться. И ключевой момент, который вот все источники подчеркивают, это прогрессирующий характер. Болезнь со временем усугубляется. Прогрессирующий. Да. И главное проявление — это нарушение воздушного потока. Особенно на выдохе. Воздух как бы запирается в легких, ему трудно выйти. Угу, понятно. А причины, что к этому приводит? Вот везде пишут про курение. Это основной виновник, да? 80-90% случаев. Курение — это, безусловно, фактор номер один. Тут сомнений нет. Но, что важно понимать, он не единственный. То есть некурящие тоже могут заболеть? Могут. Источники указывают, например, на загрязнение воздуха, причем и уличного, и, что важно, в помещениях. Сжигание дров, угля для отопления или готовки. А работа? Вредные условия труда? Тоже играют роль, да. Профессиональные вредности. Работа с пылью, кадмий, кремний. Шахтеры, строители, металлурги, они в группе риска. Плюс пассивное курение, особенно если человек подвергался ему в детстве. И генетика, конечно. Есть редкое заболевание — дефицит альфа-1 антитрипсина. Это тоже может привести к Хоббл. Даже так? И астма в детстве, кстати, упоминается как фактор риска. Интересно. А вот в материалах был какой-то индекс курильщика? Что это? Да, это поэтический такой инструмент с оценки риска. Считается просто. Сколько сигарет в день человек курит, умножается на стаж курения в годах. И все это делится на 20. Так, и что дает эта цифра? Если результат больше 10, это называется пачка лет. Так вот, значение выше 10 пачка лет — это уже считается достоверным высоким фактором риска развития Хоббл. Понятно. То есть можно самому прикинуть свой риск, если куришь. Но, возвращаясь к симптомам, как это все проявляется? Кашель? Да, кашель — это обычно первый симптом. Хронический, часто с мокротой. Проблема в том, что его долго игнорируют. Списывают на кашель курильщика, мол, что такого. Знакомо. А потом, обычно лет через 10 после появления кашля, приходит одышка. Вот это уже более тревожный звонок. Одышка, то есть трудно дышать. Да. Сначала при серьезной нагрузке, потом при все меньшей, меньшей, подняться по лестнице, пройтись быстрым шагом, и она со временем нарастает. Для оценки степени одышки врачи используют шкалу МРС, это стандартный инструмент. Кашель, мокрота, одышка. А как же тогда диагноз ставят, если кашель можно, пропустить мимо ушей? Диагноз — это всегда, так сказать, сумма факторов. Врач смотрит на симптомы, выясняет факторы риска, курения, работа, вот это все. Угу. Но ключевое исследование, вот прямо основа диагностики, о чем все медицинские источники говорят, это спирометрия. Что, спирометриои? Спирометрия — это тест функции легких. Человек дышит специальный прибор, и он измеряет объемы и скорость выдоха. Понятно. И вот для Хоббл характерен определенный показатель. Отношение объема, который человек выдыхает за первую секунду форсированного выдоха, это ОВФ-1,
к общему объему форсированного выдоха, это ФЖЛ. Если это отношение меньше 70%, это указывает на обструкцию, на нарушение проходимости дыхательных путей. Звучит довольно объективно. Да, это золотой стандарт диагностики. Могут еще использовать пульсоксиметрию, это когда на палец надевают датчик, он кислород в крови меряют, рентген грудной клетки, тест с 6-минутной ходьбой, посмотреть, как человек переносит нагрузку. Но есть проблема, как я понимаю, с ранней диагностикой. Есть и серьезное. Вот об этом тоже пишут. Симптомы, особенно одышка, часто становятся заметными тогда, когда в легких уже произошли значительные и, увы, необратимые изменения. Да. Поэтому так важно обращать внимание на ранние признаки и не списывать кашель на просто кашель курильщика. Хорошо, диагноз поставлен. И что дальше? Это же хроническое заболевание, то есть на всю жизнь. Что можно сделать? Как с этим жить? Источники много пишут про образ жизни. Совершенно верно. Образ жизни — это фундамент. И первое, абсолютно необходимое, вот просто номер один во всех руководствах — полный отказ от курения. Это помогает, даже если уже есть ХБЛ? Обязательно. Это единственный способ, который доказано замедляет прогрессирование болезни. Не останавливает полностью, но замедляет. Это важно. А что еще? Физическая активность. Ведь при одышке двигаться тяжело. Вот это очень важный момент. Да, активность может вызывать одышку, но избегание нагрузок — это путь к ухудшению. Мышцы слабеют, в том числе дыхательные. Переносимость нагрузок падает еще больше. Замкнутый круг. То есть двигаться нужно. Нужно. Регулярно, посильно. Есть специальные программы легочной реабилитации. И очень полезны дыхательные упражнения. Например, дыхание через сжатые губы. Как это? Это когда выдох делается медленно, через губы, сложенные трубочкой. Это помогает держать дыхательные пути открытыми дольше и облегчает выход воздуха. Уменьшает одышку. Или диафрагмальное дыхание. Учит дышать животом, используя главную дыхательную мышцу. Интересно, дыхательные техники. А еще что? Питание. Да, здоровое питание важно. Поддерживать нормальный вес. При ХОУБЭЛ часто бывает либо избыточный вес, либо наоборот, истощение и то, и другое плохо. Вакцинация обязательно. Грипп, пневмокок, сейчас COVID-19. Инфекции очень опасны при ХОУБЭЛ, вызывают обострение. Ну и избегать раздражителей, наверное. Дым, запахи. Конечно. Дым, сильные запахи, загрязненный воздух – все это может спровоцировать ухудшение. Хорошо, с образом жизни понятно. А лекарства? Что по поводу медикаментов? Лекарства – это вторая важная составляющая. Основа, как описывают источники, это ингаляционные препараты, то есть те, что вдыхаются прямо в легкие. Ингаляторы. Да. Их можно условно разделить на две большие группы. Первая – бронхолитики. Они расширяют дыхательные пути, расслабляют мышцы бронхов. Становится легче дышать. Угу. Вторая группа – ингаляционные кортикостероиды. Это гормоны, но они действуют местно в легких и снимают воспаление. Их обычно назначают, если у пациента частые обострения. И важно правильно ими пользоваться, да? Ингаляторами этими. Очень важно. В руководствах для пациентов этому уделяется большое внимание. Техника ингаляции от нее напрямую зависит, попадет ли лекарство куда нужно и в нужной дозе. А если совсем тяжело? Кислород. Да. При тяжелой степени ХОБЛ, когда развивается дыхательная недостаточность и кислорода в крови постоянно мало, назначают длительную кислородотерапию. Дома через специальный концентратор. А что-то новое появляется в лечении? Появляется. Есть таргетная терапия, например, моноклональные антитела. Вот упоминался дупилумаб для пациентов с определенным типом воспаления, Т2 воспалением. Но это пока, скажем так, не для всех. Больше для узкой группы пациентов, и во многом это еще область активных исследований. Понятно. И вот еще момент, который в источниках поднимается. ХОБЛ редко приходит одна. Сопутствующее заболевание. О да, это критически важный аспект. ХОБЛ — это не изолированная проблема легких. Воспаление при ХОБЛ системное, оно влияет на весь организм. На сердце, например? В первую очередь. Очень тесная связь с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Риск инфаркта, сердечной недостаточности у пациентов с ХОБЛ значительно выше. Почему так? Тут и общие факторы риска, как курение, например, и само хроническое воспаление, которое повреждает сосуды по всему телу. Плюс гипоксия, недостаток кислорода, тоже дает нагрузку на сердце. Да,
Все связано. Именно. Кроме сердца, повышенный риск рака легких. Это тоже связано с курением и хроническим воспалением. Остеопороз, кости становятся хрупкими. Депрессия, тревожность — это тоже частые спутники ХОБЛ. Поэтому подход к лечению должен быть комплексным, учитывать все эти проблемы. Получается, картина такая. ХОБЛ — это серьезно, это прогрессирует. Главная причина курения, но не только. Распознать рано сложно, но очень важно. А дальше это целая стратегия. Бросить курить, двигаться, правильно дышать, принимать лекарства, возможная реабилитация и помнить про другие риски для здоровья. Все так. И вот знаете, мысли в завершение. Хотя диагноз ХОБЛ, конечно, звучит, пугающе, мягко говоря, но все источники сходятся в одном. Активная позиция самого человека, вот это изменение образа жизни, следование лечению, может очень существенно повлиять на ситуацию, улучшить качество жизни, замедлить прогрессирование. То есть не приговор. Не приговор. Сложность, требующая внимания и усилий, но не приговор. И, возможно, главный вывод из всего этого — не надо махать рукой на, казалось бы, мелочей, вроде кашля или небольшой одышки, особенно если есть факторы риска. Проверить легкие и сделать ту же спирометрию, может быть, это как раз тот шаг, который поможет поймать проблему раньше, не дожидаясь, пока станет совсем тяжело. Очень важная мысль, спасибо.